Сегодня 21 июня 2020 года. Еду с первого безюдовского карьера после купания загорания. С утра была облачность, целый день сильный ветер. В районе обеда, после обеда где-то облачность разошлась, чистое небо. И вот тут вдруг в районе, сколько тут у нас, вот почти 4 часа вечера, откуда ни возьмись пришла туча и слепой дождик идет. Я 3 своих девочек оставил с пляжным зонтиком на дороге. Ну, когда уже отъехал от них где-то с километр, вдруг начался дождь. Возвращаться смысла нет, потому что я им ничем не помогу. На велосипеде забрать не могу, багажник не рассчитан на вес человека. На этом велосипеде они не смогут ехать, он сильно большой и высокий. Единственное, что могу приехать, забрать накидку дома и привезти накидку или зонтики еще дополнительно. Шикарнючая дорога на улице Драгомировской. После последнего дождя, который был в пятницу, много поломанных веток. Дождь шел такой конкретный. Больше не дождь, а буревей. То есть почти ураган был. Дождем. Эх, украинская дорога. Какая может быть украинская дорога в русском городе Харьков, как понаехавшие туда говорят. Те, которые даже родились не в Харькове. Говорят, что это русский город. То, что дороги такие.